Мы сияем ярче звезд. Нам нужен долг, лучше кайцы наместили. Лучше нет, мне похуй кто тут оппонент. Я въебу их в один куплет. Не года, у меня есть пачка, но не сигарет. Каждый лайф это ОКД, каждый панч это бодибэк. Nigga, what? Принял. Yeah. Hey. Hey. Fire! Yeah. Hey. Салют, народ, привет. Дэн Чейни! Короче, но, бля, по сути, за тебя сегодня считаю, что ты четко победил. Третий судья, видеоблогер, рэпер, видеоблогер Эльдар Каджараков. Купаются как-то два гея в бассейне, диктатор его друг. Друг, значит, спрашивает Антоху, всплывает, значит, хуя. Антоха спрашивает, ты чё, пернул? Антоха говорит, нет, пернул, хуями. Мне понравилось больше, мне понравилось... Вот. Тебе удачи. Йоу. Все.